guys, welcome to Captain German Exploring YouTube channel. Today we have a big plan. We want to haul out our boat and start all the preparation for changing our sail drive SPP SD54 to SD60, to the regular one. So, ready? Let's go! We have a small tricky issue. We have no motor and we need to go out from marina, make a big circle around and haul out with a big travel lift, 160 tons. We are not so heavy, a little bit less, but however motor doesn't work and we need to push it with a dinghy, and I hope everything should be fine, because we have experience, we'll do it. What I want to do right now, I'm preparing my boat to going out from marina. All the lines prepared. Also, I attached my dinghy to the bow line, and the big line in my dinghy will tow my boat. So I think we are ready to go out from marina. As I said you before, we have problem with our sail drive, our motor doesn't work, and now I want to ask my friend for assistance, because I need as much power as I can get. So I will ask them and to haul out my boat and to go around the marina. Привет, народ! Привет! О, давайте я вас познакомлю. Дима. Дима. Оля. Оля. Миша. Миша. Привет, Миша. Привет. Что вы здесь делаете? Расскажите. Мы пришли сюда на лодке, купленной в Техасе. Хотели пойти на ней в кругосветное плавание. И хотим. И хотим до сих пор, но пока у нас много поломок. Вот стоим на берегу, ремонтируемся. Удивительно, поломок на лодке. Они бывают не ломаные. Они ломаные продаются сразу сходу. И еще мы смеемся. У нас надежная лодка, и все ломается. Все надежно ломается. В общем, сегодня ребята будут помогать мне в перемещении лодки с нашего места на dry dock. Ну что, вы мы готовы? Готовы. Поехали. So you control. These here control each of the shuttles, which go up and down. This here, going this way and this way, turns the wheels right and left. Uh-huh. So the steering wheels on the far end. Then this one here, this way, this direction for the whole machine. This way, that direction for the whole machine. This is down for the shuttles. This is up for the shuttles. And then here I can go, some of these shuttles, I got four of them that move fore and aft. Uh-huh. And so that controls which set I use. Uh-huh. Yeah. It's like FPV drone. Yeah. It's not difficult. Not difficult. Yeah, I can select my shuttles. So right now I got two and four. This one here and this one here. It's a nice machine, thank you very much. Yes it is, thank you. Let's go! I need more speed as possible!
заднюю веревку бросить будет на пирс и переднюю носовую бросить туда. Хорошо, окей. Давай я переднюю. Давай, давай. Основную переднюю, они его нас потом потянут, потом заднюю, а дальше нам потом не страшно. Дима, помедленнее теперь. Теперь помедленнее, чтобы инерции было меньше. Медленнее, медленнее. Shall I stay on board? Careful with me, Jim. Поднимают. Очень страшно. Такое ощущение, когда она немножко так попухивает, когда он останавливает подъем. So now we start to move forward. Сейчас, похоже, нам будут чистить дно. Пока мы стоим тут, все барникалы сбивать, прешер-вошеры, все такое. Thank you.
This part of boatyard people use for a long storage and long projects. But we are staying in the middle, so you can see the catamaran, which is fully rebuilt, and some infrastructure of marina. And you see in the back it is a factory. It's a, by the way, cool project. It's Ocean Builders. They make very modern houses, which is a floating. And that is a big powerboat. They do anti-fouling on it. Now let's go and I'll show you what is going on with our sail drive. You see, it is a horrible electric corrosion on it. So you can see now oil going out the through hole. By the way, our prop was painted with a special anti-fouling for props, but as you see, it not really works well. So it is a many barnacles on it, and it just stick to the anti-fouling quite hard. But our prop is still in a good condition. We don't need to do a lot with it. You can see a node, which is working, but I cannot say that is really, really damaged. The most important is the part where should be a knot. By the way, we checked it quite often, but with some short time, it just disappear with a part of sail drive. So probably it is some boat staying close, maybe some question to electricity in marina, we definitely don't know. But you see, now we have our sail drive totally broken. We have to replace it, and it is strange because a knot totally disappear, and disappear with a part of sail drive, everything broken. We have to buy a new one, of course. Unfortunately, you can see the seals, that part which is going inside. Oh, that's horrible. You can see now how it looks like, what which part of sail drive was damaged by electrical corrosion. So you see some part of sail drive just disappear. Another task we have to do, it's a rudder. You can see it's a quite big play of rudder shaft. You see it is just moving. We have to find where is the problem, inside or outside, and fix it. But you see the movement is not really big, so I hope nothing serious. Now it is electricity and water we connect to our boat. You can see the cable and hose just across the road, and we worry about how not to damage it, and we found the way how to do it. We found some cable, just cut isolation and put it on top of our electric cable. I hope it should work well and no car damage it. You see, it is a hose, I would say, the small hose. We cut it and put it on top of our electric cable.
Let's ask experts. It's my friends, of course, they are sailors and engineers. Let's ask them what was the reason of electrical corrosion in my boat and what to make to avoid it in the future. Всем привет! Меня зовут Евгения Любимова, и вот я участвую в дискуссии о том, как победить или избежать проявления электрохимической коррозии. Ну, вообще, на 100% никак. Есть способ полностью отказаться от электричества на борту. Впрочем, шутки шутками, но регламентирующие яхтенные организации, такие как американская IBYC и европейская ISO, до сих пор не договорились о том, как защитить лодку от коррозии и одновременно защитить людей от поражения электрическим током. Что уж тут говорить о мнениях яхтсменов. Дело ясное, что дело темное. В основном все проблемы происходят в маринах, когда все лодки, по сути, связаны одним проводом. Например, у одной аноды кончились, и она начинает использовать ваши. Когда ваши кончились, в расход идет следующий в ряду активности металл. А если на ней, вот на соседней, еще есть токи утечки, иначе говоря, блуждающие токи, то процесс летит как фура с горы без тормозов. Источники блуждающих токов – это повреждение изоляции, неправильное заземление, неправильное зарядное устройство, неподходящие по сечению провода, выключатели, установленные на минусовых проводах, неправильное заземление. Но блуждающие токи могут быть и берегового происхождения. Что надо, так это поставить гальваническую диодную развязку, изолятор, где обязательно должен быть конденсатор. А еще лучший способ – это разделительный трансформатор, где к вторичной обмотке подключена у нас бортовая сеть яхты, а к первичной обмотке береговое питание. Все, полное разделение. А вес такого трансформатора современного на 2 киловатта где-то 10 килограмм, на 3,5 чуть больше 20, ну а старые вообще весили как сейф в банке. Еще есть такой вариант не связывать заземление переменного тока с постоянным. Ну, это обязательно требуется установки УЗО, но правильная реализация – это такая тема очень неоднозначная, где даже профессиональные судовые электрики предлагают совершенно разные способы исполнения вот этого заземления, порой противоречат друг другу. Что еще добавить? Что теплая вода, ну вот как и было у Сергея с его селдрайвом, она очень ускоряет электрокоррозию. Что не все защитные аноды, даже цинковые, одинаковы по составу. Что важна также их площадь. Что анод, израсходованный более чем на 50%, уже практически не работает. Ну, естественно, их нельзя покрывать необрастайкой. А, кстати, анод может стать катодом в гальванической паре при изменении соотношения потенциалов. Ну, все как мы любим. Взорви мозг. Яхтинг он такой. В общем, вы видите суслика? А он есть. Так и электрокоррозия. Она есть, но ее можно найти тем же мультиметром. А рецепты имеются в книгах для бутонеров. Там же вы найдете ряд активностей металлов. Подводя итог, что должно быть? Это гальванический изолятор или трансформатор. Нужно следить за анодами, следить за состоянием проводки и оборудования. И при желании что-то такое новенькое установить, приколхозить, в общем-то, ознакомиться с стандартами установки, чтобы все было хорошо. Все, всем удачного Нового года, новых плаваний. Чао. Всем привет, здесь Игорь Акименко и Светлана Акименко. И хочу рассказать вам про такое явление, как реверсив полярити. Все мы видели вот эту вот лампочку.
Причины реверсивной полярности могут быть разные, начиная от банального неправильного подключения в колонке на берегу, заканчивая разными сложными случаями, например, как в той же Панаме сбор 220 вольт по двум сетям 110. Любое устройство подключается к электрической цепи посредством двух проводников. В постоянном токе это плюс и минус, в переменном токе это фаза и ноль. Если фазу и ноль, нейтраль, поменять местами, то приборы будут работать так, как и работали до этого, но ваша защита останется на заземленной стороне проводника. Соответственно, в случае короткого замыкания на корпус не сработает защита и можно получить поражение током. Неважно, какая была причина эффекта Reversive Polarity, вы можете видеть, у нас есть специальный диод, который нам будет говорить об этом. И надо помнить, что мы должны быть внимательны и осторожны. Подробнее про это мы можем почитать по ссылке в описании. Очень неплохо дана вся теоретическая часть этого явления от ребят, которые занимаются этим профессионально. Здесь был Акименко специально для блога капитана Германа. Привет, Сергей. Собственно, нахуй надо было свет нормально сделать. Вот так. В общем, у тебя гальваническая коррозия, и без причины проблем. При долгом стоянии в марине гальваническая коррозия может быть условно двух видов. От одного вида можно довольно эффективно защищаться, от второго, к сожалению, вообще никак. Только производить измерения, по факту узнать, есть ли угроза получения какого-то повреждения на лодке относительно этой коррозии. Нет. Собственно, как случается гальваническая коррозия? Есть берег, есть лодка. Если на берегу с проводкой какие-то проблемы, и на берегу на заземлении или вообще, в принципе, в контакте с землей есть какой-то положительный потенциал, то лодка, имея контур заземления, становится отрицательным относительно положительного, относительно земли, и появляется цепь, по которой течет ток. Вот, обычно разность напряжений в таких цепях очень мала, она может быть там 0,5 вольта, 0,6 вольта, до 1 обычно. И, соответственно, когда на лодке к заземлению, контур заземления, а это и киль, и сейлдрайв, и мотор, приложено условно положительное напряжение относительно берега, либо еще какой-то лодки в марине или какого-то еще объекта, который находится в контакте с водой, то с твоей лодки начинают вытекать условно электроны, которые приводят к окислению материала проводящего, который находится в контакте с водой, он сгнивает. Это очень легко лечится, двумя способами. Один очень хороший – это установка изолирующего трансформатора, то есть когда с Земли приходит фаза 0 Земля, 0 и фаза заканчиваются на трансформаторе, а из трансформатора выходит своя собственная 0 и фаза. А Земля вообще получается полностью разорвана при такой схеме, и это позволяет корректно работать цепям защиты, таким как УЗО либо диф-автоматом, и разрывает полностью два заземления, тем самым исключая проблемы и перетекание токов с лодки к земле, либо наоборот, но обычно наоборот, это не так страшно. И второй способ довольно дешевый, это установка в разрыв земли специальных изолирующих диодов, которые повышают минимальный порог напряжения для протекания тока. Принципиально это очень устройство сделано просто. Это два или три диода, которые включены последовательно друг к другу в обе стороны. То есть есть ветка в одну сторону, есть ветка в другую. То есть ток может перетекать в конечном итоге из земли на землю. Но у каждого диода существует такое понятие, как падение напряжения. И оно равняется что-то 0,6-0,8 вольта. Соответственно, когда мы 2-3 диода соединили, получили падение напряжения в районе 1,5 вольта. Может, 1,8. И так как мы знаем, что максимальное напряжение обычно, которое
приводит к таким проблемам с коррозией, оно там не превышает 1 вольта, то мы это этим барьером в 1,5-2 вольта полностью отсекаем протекание токов с низким напряжением, что зачастую, но не всегда решает проблему с гальванической коррозией. Второй тип гальванической коррозии, который можно встретить, или второй случай, при котором эта гальваническая коррозия возникает, это когда ты находишься, можно сказать, между двух полюсов, между землей или какой-то лодкой и еще одной лодкой, и ток течет сквозной через тебя, через твою лодку, он может втекать, в, например, в киль, если киль соединен со всем остальным, а вытекать уже из сейл-драйва, соответственно, на киле будет относительно сейл-драйва генерироваться какой-то положительный потенциал, а на сейл-драйве отрицательный, или наоборот, как повезет. И в таком случае гальваническая коррозия будет поражать, соответственно, либо одну часть лодки, либо вторую. Ты становишься просто как последовательным проводником в какой-то цепочке. Такой тип коррозии, к сожалению, вообще никак не победить, он ничем не лечится, кроме каких-то активных защит, и о нем можно только узнать, произведя замеры. Есть специальные устройства, которые замеряют потенциал, и в конечном каком-то, или в самом простом варианте, можно, конечно, взять просто мультиметр и померить отношение потенциалов, если, например, киль и сейл-драйв не имеют связи, то между ними и понять, да, какая в воде, какой потенциал развивается в воде. Вот. Либо можно между землей и лодкой померить, оторвав землю на какое-то время, и посмотреть, какое напряжение есть, и главное, с каким знаком, да, если на лодке минус, то это к беде, а если на лодке плюс, то к беде у кого-то другого, скорее всего. Вот. Больше особо с этим ничего не сделать. Активной защиты на лодках, наверное, можно сделать, но активная защита, это значит, что будет кто-то будет рядом активно страдать, а ты будешь активно не страдать. Вот в этом заключается активная защита. Поэтому, наверное, варианты с активной защитой можно, в принципе, не рассматривать. Поэтому, собственно, проблема актуальная, проблема страшная, особенно в текущее время, когда все или большинство яхтсменов вынуждены подолгу оставаться на одном и том же месте, и, естественно, в зимний период, и если будем касаться Европы, то это еще и электричество, которое нужно для отопления и так далее и тому подобное, поэтому с этим нужно бороться, и этому нужно уделять особое внимание, чтобы не получалось таких неприятных ситуаций, как получилось с тобой. Желаю победить тебе эту проблему, может, мы в скором времени найдем новую ногу сейл-драйва. В понедельник я буду звонить, стараться это найти и решить. Давай, дружи. So guys, I hope you understand what was the reason of our electrical corrosion, what to do in the future to avoid this problem, because it is a really critical problem you could have if you stay in marina for a long time. Of course, I think the obligatory device to use in a boat is a galvanic isolator or transformer, which could save your very expensive equipment. Write a comment, put a like, and don't forget to subscribe and check the bell. You will be informed in the future about something cool. See you next video. Bye bye.